жизни во всем преуспеть, нужно сны посерьезней смотреть. Черно-белые, бело-черные, экономные. Отвлекаться, не шалить, не отвлекаться, только сосредоточение, только лишь проблем решение, обучение, подчинение, поручений, получение. И с коллегами общение, и в работе растворение. Сны цветные смотреть очень плохо. Нет на свете страшнее порока. Утром думать о глупостях будешь, про работу с учебой забудешь. Играть, не развлекаться, не шалить, не отвлекаться, только сосредоточение, только лишь проблем решение, обучение, подчинение, поручений, получение. И с коллегами общение, и в работе растворение. Мы должны быть такими, чтоб спящий был готов встретить день предстоящий, не расслабленным и замороченным, а предельно сосредоточенным. Не играть, не развлекаться, не шалить, не отвлекаться, только сосредоточение, только лишь проблем решение, обучение, подчинение, поручений, получение. и с коллегами общение, и в работе растворение.